Позывной земной, мой бес, сам я с Московского района, с ПГТ Черкасский. Ну, попал, как и все, в принципе, призвались. Нас на месяц отправили во Францию на ДЗВП. Такое ощущение, что мы приехали на базу отдыха. Нас на полигон привезли, нас с полигона увезли. Чуть-чуть постреляли, все, мы приехали, все, 5 часов вечера мы отдыхаем. Мне там не сильно понравилось. Тогда, когда наши ребята тут уже и ночные стреляли, и с окопов и везде уже проходили, созванивали с ними, то мы в это время как вы, говорите, отдыхали. А по поводу то, что у нас 425, да, ребята, тяжеловато, тяжеловато, но я вам скажу одно. Реально по себе, я знаю, что оно все при первом выходе мне очень сильно пригодилось. Я благодарен тем ребятам, которые прошли то, что там было. И они вложили в нас все свое умение. Они молодцы, просто без, без всяких разговоров. Благодаря ним, и, может быть, я и остался живой. Физически они подготавливали тебя, и морально они тебя подготавливали. Потому что эти гады лезут и лезут, но ну, мы им даем отпор. Не знаю, бояться не надо. И страх, конечно. Жалко, ребят, конечно. Тем более, с одним из них я и во Франции проходил обучение. Все, короче, с самого начала были вместе. Ну, так получилось, что пошел не туда, куда надо. И... Так что мы нас четыре раза пытались вытянуть оттуда. Эти, блин, просто-напросто только видят ивак, что заезжает, они просто его рассыпают. Вся сразу стрельба просто-напросто идет, там, это просто необъяснимость. Если мы знаем, что вот, сейчас должен быть заезжать ивак, то все, они его просто-напросто разметают наглухо. Не дают даже подъехать. Коробочка приехала, выспались ребята, и мы моментально залетели туда. И, как говорится, на полигоне кричали, что... 8-9 человек, типа, это мы там кричали, вы что, места мало. 12 человек залетело пулей. Тут, как говорится, делает, чтобы ты выжил. И тебя пытаются вытянуть. Тебя не бросает начальство. Никто тебя не бросит. Не по братым, и никто тебя не бросит. Неизвестно, куда бы я в другую, допустим, сейчас попал. Может быть, я бы не был бы живой. А тут главное слушать. И делать то, что тебе говорят. Как один мне человек сказал, когда я... мы ехали, мы с тобой еще встретимся, и мы еще с тобой пойдем дальше. Разбивать этих пи***цов, своими словами скажу, как оно и есть.